Итак, господа, следующая пара. Смотрим. Музыку, пожалуйста. Поехали. Let's go. Слушай, они реально с диоптриями. Я думал, это образ, имидж, нет, реально. Такое ощущение, что... Как говорится, они намекают на то, что это еще не сменим всё. ногу. Да. Да. Господа, я передам тебе. обращаюсь к вам. Наташенька. Ваш вердикт нам очень важен. Раз, два, три. Вы знаете, Спасибо, солнышко. Спасибо.